Эта разновидность мануальной терапии называется прикладная кинезиология. Она изучает э, адаптацию организма к условиям внешней среды. Э, э, мы тестируем сейчас силу мышцы. Проверяем. Мышца сильная. Проверяем, э, ложим руку на макушку. В норме мышца должна ослабевать. Толкаем, мышца ослабевает. Если положим руку на больной орган, мышца тоже будет слабеть. Ложим здесь мышца сильная, ложим здесь вот. мышца ослабевает. На ослабленном органе проверяем телефон без защиты. Поближе, Только мышца слабая, еще более слабая. Ложим защиту на телефончик. Лучше под крышку прикрепить. Толкаем. И мышца становится сильнее. Еще раз. Без защиты телефон. Это не фокусы, это правда. Любой может прийти и убедиться. Только мышца слабая. Как бы она ни сопротивлялась, она чувствует, она старается со всех сил. Стараться со всех сил чтобы была реальность, чтобы была правда. И еще стараемся. И я стараюсь со всех сил. Поверьте. Поверьте, мышцы гораздо сильнее становятся. Понятно. Тогда еще раз тот же самый вопрос. Вот в быту мы говорили, что постоянное воздействие мобильного телефона нас ослабляет и в слабом месте где-то возникает болезнь. Значит, Воздействие мобильного телефона вот на мышечном тесте показывает, что телефон без защиты ослабляет биополе, ослабляется мышца. Если изо дня в день ослабляется биополе человека, то рано или поздно это сказывается, у каждого есть свои слабые места. Вот на слабом месте обязательно это скажется. Если мы телефон с защитой, как вот только что мы то ослабления биополя не будет. То есть э, учитывая, что нас окружают выхлопные газы, искусственная э, химическая пища с добавками, э, э, эмоциональные стрессы, то стараться э, как можно больше исключать отрицательное воздействие на наше биополе, вести здоровый образ жизни и тогда болеть мы не будем. Ясно. С вашей точки зрения, вот защита оказала высокий эффект, ну, скажем, защиты именно от излучения телефона? Вот вы знаете, насколько... Мы тестировали разные телефоны. Я убедился на семинаре, мы тестировали воздействие телефона на мышцы. И когда задали вопрос, а есть у кого-то телефон защита, я вспомнил, что у меня есть на телефоне вот такая защита. Я в нее не верил, если честно. Так наклеил на всякий случай, чтобы было. Значит, когда все начали ложить свои телефоны, мышцы у испытуемого ослабили. Когда я положил свой телефон, мышца осталась сильной. Поэтому я убедился, что э, защита работает. Их очень много всевозможных в интернете, глаза разбегаются. Но когда видишь реально, что защита работает, то, естественно, уже доверие к ней. Есть. Ну и это сказывается, человек меньше устает, особенно если он много разговаривает по телефону, то если телефон имеет защиту, человек поставит эту защиту и он сразу по своему самочувствию определит, что работоспособность увеличилась, настроение, а голова более ну, свежая, ясная. Понятно. А какая у вас защита? Как она называется? Р -р Радуга, да я, если честно, радуга, радуга называется.